Тенга. В этом лесу мы еще не снимали. Что-то он не очень-то и бежит. А? Тенгуш. Что, мой золотой? Что, все? Хромает, ножка болит. Сейчас приду домой, буду смотреть, лечить. Не захотел идти гулять. Обычно он бегает здесь до конца леса. Красота. А птицы-то как поют. Обалдеть. Не пошел. Он бежал впереди, потом вернулся и все. И бабочки летают.